Блок 1. Просьба свекрови. Холодный ветер Москвы пронизывал улицы, покрытые тонким слоем снега. В этом году зима была особенно суровой, и прохожие спешили спрятаться от мороза. Светлана Петровна плотнее закуталась в свое пальто, поднимаясь по лестнице дома, где жил ее сын Дмитрий. Она не любила зависеть от других, но в последние месяцы ее пенсии становилось все меньше и меньше, и она уже не могла покрывать все расходы. Счета за газ и электричество росли, лекарства дорожали, и как бы она ни старалась, денег не хватало. Дмитрий жил со своей женой Екатериной в небольшой, но уютной квартире. У них была стабильная жизнь, без излишеств, но вполне комфортная. Екатерина работала финансовым менеджером в технологической компании, а Дмитрий был инженером-программистом. Оба зарабатывали неплохо и, по мнению Светланы, могли бы без труда помочь ей. Когда дверь квартиры открылась, ее встретила Екатерина. «Светлана! Какая неожиданность! Проходите, на улице холодно». «Спасибо, дорогая», — ответила свекровь, заходя внутрь и снимая пальто. Через мгновение появился Дмитрий и быстро обнял мать. «Мама, что случилось? Ты не говорила, что собираешься прийти?» Светлана тяжело вдохнула и села на диван, поправляя юбку и оглядывая теплую, уютную гостиную. «Нам нужно поговорить», — сказала она серьезным тоном. Екатерина устроилась в кресле напротив, а Дмитрий остался стоять, скрестив руки. «У меня больше нет выбора, Дмитрий. Моей пенсии почти не хватает на оплату счетов. Я всегда помогала тебе, когда это было нужно, оплатила твое обучение, поддерживала тебя, когда ты был без работы. Теперь пришло мое время нуждаться в помощи. Думаю, было бы справедливо, если бы вы стали поддерживать меня финансово». Эти слова повисли в воздухе, словно тяжелый камень. Екатерина моргнула несколько раз, удивленная прямолинейностью свекрови. Дмитрий почесал затылок, явно чувствуя себя неуютно. «Мама, я понимаю, что тебе нелегко, но как именно ты хочешь, чтобы мы помогли?» Осторожно спросил он. Светлана посмотрела прямо на Екатерину, словно ожидая ответа именно от нее. «Ежемесячная финансовая поддержка помогла бы мне. Не слишком большая сумма, но достаточно, чтобы покрыть основные расходы», — сказала она уверенно. Екатерина скрестила ноги, затем снова их распрямила и наклонилась вперед. «Ты предлагаешь нам взять на себя часть твоих расходов?» Светлана натянуто улыбнулась. «Я не предлагаю, Екатерина. Я прошу. В конце концов, семья должна поддерживать друг друга». Наступила неловкая тишина. Екатерина посмотрела на Дмитрия, надеясь, что он возьмет на себя разговор, но он лишь отвел взгляд, явно избегая конфликта. Груз этой просьбы повис в воздухе. Екатерина понимала, что ответить придется ей. Она глубоко вдохнула. «Светлана, я понимаю твою ситуацию, но думаю, что нам нужно все тщательно обсудить». Свекровь приподняла брови, ожидая более конкретного ответа. Конфликт только начинался. Блок 2. Конфликт. В комнате повисла напряженная тишина. За окном продолжал завывать ледяной московский ветер, но внутри квартиры атмосфера казалась еще более холодной. Екатерина сидела прямо, скрестив руки на груди, обдумывая слова Светланы. Дмитрий молчал, явно не зная, на чью сторону встать. Светлана прищурилась и заговорила снова, на этот раз с легким нажимом в голосе. «Я не понимаю, что здесь нужно обсуждать, Екатерина. Вы живете хорошо, у вас обоих стабильная работа. Я не прошу ничего сверхъестественного, просто немного поддержки. Разве не в этом смысл семьи?» Екатерина чуть приподняла брови. «Светлана, я уважаю то, что вы сделали для Дмитрия. Вы действительно поддерживали его, но это был ваш выбор как матери. Теперь же вы приходите ко мне с требованием, как будто я обязана взять на себя ответственность за вас». Светлана напряглась. «Требованием?» «Екатерина, это не требование, а просьба о помощи.
Когда я растила Дмитрия, я не спрашивала, хочу ли я платить за его еду или одежду. Я просто делала это, потому что это было правильно. И сейчас правильным было бы, если бы вы поддержали меня. Екатерина сжала губы. Разница в том, что вы его мать. А я вам не дочь. Я никогда не подписывала контракт, согласно которому должна содержать вас. Дмитрий неловко поерзал на месте. Катя, ну зачем ты так резко? Мама просто. Просто что, Дима? Резко перебила его Екатерина. Просто решила, что теперь я должна оплачивать ее счета. Светлана вспыхнула. Не говори со мной таким тоном, девушка. Я старше тебя и знаю, как устроена жизнь. Сейчас вам легко рассуждать о деньгах, но когда-нибудь ты поймешь, что в старости человек нуждается в помощи. Екатерина покачала головой. Я не спорю, что старость приносит свои сложности. Но я также знаю, что у каждого из нас есть своя жизнь и свои обязанности. Мы с Дмитрием работаем, копим деньги на будущее, платим за квартиру. Я не собираюсь отдавать часть своего дохода, потому что вы считаете это правильным. Дмитрий попытался что-то вставить, но Светлана уже кипела от злости. Екатерина, ты просто неблагодарная. Я знала, что ты холодная, но не думала, что ты настолько эгоистична. Ты же зарабатываешь больше, чем мой сын, неужели тебе жалко немного денег на его собственную мать? В глазах Екатерины вспыхнула ярость, но она сделала глубокий вдох, сдерживая эмоции. Жалко. Светлана, дело не в этом. Дело в том, что я не позволю, чтобы на меня перекладывали чужую ответственность. Если Дмитрий хочет вам помочь, это его дело, но я не обязана участвовать в этом. Ах, вот как! Всплеснула руками Светлана. Значит, ты даже не считаешь меня частью семьи. Екатерина спокойно посмотрела на нее. Я считаю вас частью семьи. Но семья — это не значит финансовая зависимость. Светлана сжала губы, ее лицо побледнело от злости. Ну и прекрасно. Теперь я знаю, чего от тебя ожидать. Она резко встала, схватила пальто и направилась к двери. «Мама, подожди», — попытался остановить ее Дмитрий, но она уже открыла дверь и вышла, громко хлопнув ею. Екатерина молча смотрела, как муж растерянно проводил взглядом мать. Затем она спокойно сказала: «Тебе нужно определиться, Дима. Где границы нашей семьи?» Дмитрий тяжело вдохнул и провел рукой по лицу. Мне нужно подумать». Екатерина ничего не ответила. Она знала, что этот разговор еще не закончен. Блок 3. Неожиданный ответ. После того, как дверь громко захлопнулась за Светланой Петровной, в квартире воцарилась напряженная тишина. Екатерина сидела в кресле, скрестив руки, ее лицо оставалось невозмутимым, но внутри кипели эмоции. Дмитрий нервно прошелся по комнате, явно ощущая груз сложившейся ситуации. «Катя», — начал он осторожно, но его голос дрожал. Она подняла взгляд. «Что?» «Я просто...» «Не знаю, что теперь делать», — он провел рукой по волосам и вздохнул. «Ты видела, как она разозлилась?» «Разумеется, видела, Дмитрий. Потому что она привыкла, что все происходит так, как она хочет. Она рассчитывала, что ты промолчишь, а я соглашусь. Но это моя мама, Катя», — он посмотрел на нее с мольбой в глазах. Екатерина выпрямилась и сложила руки на коленях. «Я понимаю, что это твоя мама. Но, извини, ее пенсия — это не моя проблема». Дмитрий сжал челюсти. «Катя, но ведь это жестоко». «Жестоко?» Екатерина усмехнулась, качая головой. «Знаешь, что жестоко? Жить, осознавая, что кто-то считает тебя обязанной финансировать его жизнь просто потому, что когда-то помог тебе или твоему мужу. Она не просто кто-то, это моя мама». Вспылил Дмитрий, его голос повысился. Екатерина осталась спокойной. «Хорошо. Тогда скажи мне, ты собираешься ее содержать?»
Дмитрий замер. Я не знаю. А значит, ты тоже не хочешь просто так отдавать ей деньги? Екатерина склонила голову набок. Дело не в этом. Просто я не знаю, как поступить правильно. Она тяжело вдохнула. Дмитрий, давай говорить честно. Твоя мать могла бы спланировать свою старость. Но, видимо, она думала, что в любой момент сможет переложить ответственность на тебя. И теперь ты стоишь перед выбором, либо ты станешь для нее кошельком, либо ты установишь границы. Но ведь она права в том, что когда-то помогала мне. Дмитрий, а ты когда-нибудь просил ее об этом? Она же сама это делала, верно? Значит, это было ее решение, а не твоя просьба. Дмитрий молчал. Екатерина продолжала. И теперь она ожидает, что мы будем обязаны ей до конца жизни. Если мы сейчас согласимся, что дальше? Начнем платить за ее квартиру. Покупать ей машину. Ездить с ней в отпуск. Где граница, Дмитрий? Он не мог ответить. Я не против помогать близким, но это должно быть нашей инициативой, а не требованием. Дмитрий потер виски. Значит, ты вообще не готова ей помогать? Екатерина пожала плечами. Я готова помогать, но на наших условиях. Например, если она реально не сможет купить еду или лекарства, это одно. Но просто оплачивать ее счета, потому что так правильно нет, это не мое обязательство. Он глубоко задумался. Екатерина продолжала спокойно смотреть на него, ее взгляд был твердым. Ты должен поговорить с ней. И дать ей понять, что у нее нет права требовать от нас денег. Дмитрий посмотрел на жену и кивнул. Да. Наверное, ты права. Но в его голосе еще слышались сомнения. Екатерина знала, это только начало битвы. Блок 4. Последствия. Прошла неделя с той напряженной встречи. Дмитрий все это время был погружен в свои мысли, часто уходил в себя, пытаясь разобраться в сложившейся ситуации. Екатерина не давила на него, но она чувствовала, что он должен сделать выбор, продолжать позволять матери манипулировать собой или, наконец, выстроить границы. Однажды вечером, когда они ужинали, телефон Дмитрия зазвонил. Это была его мать. Он глубоко вздохнул, посмотрел на жену и, не скрывая нервозности, ответил на звонок. «Алло, мама». На другом конце линии раздался холодный голос Светланы Петровны. «Дмитрий, я долго думала над нашим разговором. Над тем, что твоя жена сказала мне». Екатерина услышала это и взглянула на мужа, но ничего не сказала. «Я надеюсь, ты понимаешь, что так просто это не оставлю», — продолжила Светлана. Дмитрий закрыл глаза и потер переносицу. «Мама, я тебя люблю, но мы с Катей не можем просто взять на себя твои расходы. Это все она тебе внушила». Раздраженно ответила Светлана. «Если бы не твоя жена, ты бы помог своей матери, как и положено нормальному сыну». «Мама, дело не в Екатерине. Это мое решение тоже». Светлана замолчала на несколько секунд. «То есть ты просто отказываешься от меня?» Дмитрий почувствовал, как сжалось его сердце. «Нет, мама, я не отказываюсь. Я всегда буду рядом, если тебе действительно понадобится помощь. Но ты должна понять, твоя пенсия — это твоя ответственность». «Ответственность?» В голосе Светланы зазвучала горечь. «Я потратила свою молодость, чтобы обеспечить тебе будущее. А теперь ты не можешь помочь мне, когда я в этом нуждаюсь». Дмитрий нервно сжал вилку в руке. Екатерина молча наблюдала за его борьбой. «Ты взрослая женщина, мама. И ты знала, что когда-нибудь выйдешь на пенсию. Почему ты не подготовилась к этому?» «Я думала, что у меня есть сын, который не бросит свою мать», — ответила Светлана с ледяным тоном. Дмитрий почувствовал, как внутри него закипает злость. Он долго боялся этого разговора, но теперь понимал, что дальше так продолжаться не может. «Я тебя не бросаю, мама. Но ты должна понять,
я не твой источник дохода. Если у тебя будут настоящие проблемы, мы поможем. Но просто оплачивать твои счета, потому что ты этого хочешь, нет, так не будет. На том конце снова наступила пауза. «Я не ожидала такого от тебя, Дмитрий», — наконец сказала Светлана, и ее голос прозвучал почти трагично. «Мама, я все сказал. Пожалуйста, подумай об этом». Он услышал тяжелый вздох, затем короткий звук отбоя. Светлана положила трубку. Дмитрий какое-то время смотрел на телефон, словно надеялся, что она перезвонит и скажет что-то другое. Екатерина положила руку ему на плечо. «Ты все сделал правильно, Дима». Он опустил голову и кивнул. «Надеюсь». Светлана долго не выходила на связь. Она была обижена, и Дмитрий чувствовал себя виноватым. Но в глубине души он понимал, это был необходимый шаг. В какой-то момент каждому человеку приходится устанавливать границы, даже если это больно. Прошло еще несколько недель, прежде чем Светлана снова позвонила. На этот раз разговор был более сдержанным. Она все еще держала обиду, но больше не поднимала тему денег. Постепенно отношения начали восстанавливаться, но Дмитрий и Екатерина знали, теперь все изменилось. И это было к лучшему.